ОРВИ у собак или когда простудой болеет не только хозяин. Меня зовут Софья Андреевская, сегодня я вам расскажу, что же такое собачья простуда. Итак, давайте разберемся, что же за болезнь такая вольерный кашель. Во-первых, стоит понять, что в первую очередь это заболевание вирусной природы, а именно вызывает его аденовирус собак второго типа. Часто мы можем наблюдать такие симптомы, как кашель, чихание, истечение из носовой полости. Они, как правило, бывают прозрачные или с слегка белесым оттенком. Что же делать, если вы столкнулись с подобными симптомами? Конечно, в целом вольерный кашель достаточно легко поддается лечению, да и вообще симптомы вольерного кашля могут проходить самостоятельно в течение 5-10 дней и не повлечь за собой каких-то осложнений. В некоторых случаях симптомы вольерного кашля могут переходить в тяжелую бронхопневмонию, и тут без обращения в ветеринарную клинику никак.